Звукобуквенный разбор слова «мышь». Гласное, согласное. Мышь, ты хочешь в школу? Молчит. Молчание — знак согласия. Согласная. Звонкая или глухая? Ой, какая звонкая. Звонкая, очень звонкая. Твердая, мягкая. Мягкая. Парная, непарная. У меня одна мышь, значит непарная. Ударная, безударная. Конечно, безударная. А если будешь себя плохо вести, будешь ударная. Количество звуков и букв. Так, букв. 1, 2, 3, 4. 4. Звуков. Как у мышки в Новый год. И тебя сейчас